закалываем по кругу. Пучок должен быть плоский. Да, от резинки мы прижимаем все время в голове. И шпильки вкалываются в резинку. И желательно, чтобы не было вот таких дырок сюда. Вот таких дырок. Эту дырку мы сейчас уберем. Вот. Теперь мы делаем конкретно к паре син. То есть нам нужно теперь прикрепить локоны и бантик. Локоны мы прикрепляем где-то вот на уровне вот так вот. Так, шпильки у тебя есть? Шпильками. Это вот мы прикрепили. Теперь вот эти все маленькие кёрли мы докрепляем маленькими шпилечками. Так, крепили. Теперь потряси головой. Еще потряси сильно, как крутишь. И видите, тут вот немножечко болтается. Мы его берем и закрепляем. Так, еще раз потряси, потряси. Вот здесь немножко болтается, мы здесь его тоже закрепляем. То есть они должны достаточно естественно и не торчать желательно, чтобы не увеличивать голову. И бантик, который у нас будет у всех девочек, он может крепиться здесь. Может крепиться немножечко сбоку, может крепиться два маленьких бантика здесь. Ну, и может быть кому-то из девочек, которые маленького роста, могут крепиться здесь, наверху. Так. Крепится это, я вот так и прикреплю, невидимками. Или давай здесь, наверное, прикрепим. Нет, опусти голову. Чтобы чувствовалось, что он плотно лежит, и чтобы когда во время есть какие-то вращения, чтобы это все мы были уверены, что это ничего у нас не оторвется на сцене. Это лучше белым. Вкладываем фаундейшн, конечно, желательно профессиональный, но для баджета, лоу баджета, такой можно тоже хороший. Проверено уже на сцене. Лучше всего кисточкой или можно накладывать вот такой губкой. Мы делаем кисточкой. Следующий степ — румяна. Не розовые, не коричневые, что-то микс.
Дальше мы начинаем глаза с белой, с белыми тенями. Нижнюю подводку мы делаем не к веку, а вот чуть-чуть отступая от него, начинаем с середины глаза и потом заканчиваем. Тени синие, которыми мы можем, если есть какие-то неровности, мы можем это все откорректировать темно-синими тенями. Закрываем. Можно немножечко добавить вот такого светлого, немножко, как они такие, блесточки, и растушевать. Теперь мы добавляем немножко такого коричневого или румяна, или коричневого, чтобы выделить линию бровей. Саму бровь. Делаем. Тушь. Такой. Помада, губы. Мы, если что, добавляем немножечко румян в зависимости от всего грима, да, немножечко можно, да? И все это потом, чтобы не блестело, запудрим. Пудры театральный.